Юдрайв официальный онлайн-партнер Шкода в Украине. А -а -а. Какой ды, Маркаш, как страшно, Снима? да. Адлер під ударом а сочі це не Росія. Сьогодні 24 липня, четвер традиційне воєнне зведення з військовим експертом Романом Світоном. Попрошу хто вперше на цьому Ютуб каналі обов'язково підпишіться. Щодня оновлюємо для вас аналітику. Прокоментуйте ваші запитання, зауваження, побажання вітаються. Обов'язково діліться нашою розмовою і ставте звичайно ж лайки. Так працюють алгоритми, або більша кількість в першу чергу українців знали, що відбувається в цій окупаційній війні Росії проти України. Пане Романе, масована атака, я так розумію, дронів реактивних дронів на Адлер, Uh, место Сочи, влучання нафтобазу, есть кадры влучання в мист, Кажуть, что еще есть в критичную инфраструктуру, а сами очевидцы, которые снимают, кажут наступне: А зачем бить по Сочи? Бейте по России. А дело в том, что Сочи это не Россия, Сочи это Черкесія, если так говорить. Там самоназвание есть у Черкесов, більше больше сотни лет назад именно этот народ россияне распорошили по, по, по всей земле. Они сейчас компактно проживают в основном в Турции, но землю черкесов забрали россияне себе, аннексировали. Такая, исконно русская земля, как они привыкли это говорить. Вот, вот Практически загеноцидили народ, выдавили его с мест компактного проживания и рассказывают сказку, что это Россия, это Черкесия. Но еще раз повторюсь, там есть свое самоназвание, потому не буду уточнять. Вопрос в ударах сегодняшних ночных. Была серьезная такая массированная атака, комбинированная атака на российских несколько объектов и районов, но в основном по определенному пути исследования. То есть Крым Краснодарский край, Сочи, Адлер в том числе, и Кавказ. То есть удар был такой направленный, причем комбинированная атака сначала началась ударами по САКам и тем же, той, же Каче в Крыму, для того, чтобы закрыть глаза российские РТВ, российским радиотехническим войскам, по локаторам били в основном. Россияне вертушки поднимали, пытались перехватить наши локаторы. Наши, беспилотники, которые атаковали локаторы, а дальше беспилотники ушли на Кавказ. И, на, естественно, был удар по так, так называемой федеральной территории Сириус в составе Адлеровского района Сочи. Там находится база, это склад горюче-смазочных смазочных материалов аэродрома Сочи, международный аэродром, но он используется россиянами в качестве военного, там базируются в том числе военные военная авиация, а значит для нас это легальный военный объект, плюс, конечно, ГСМ, то есть склад говорю, смазочных материалов, до которого легко добраться с одной стороны, хотя россияне за те несколько месяцев, которые наша власть дала возможность россиянам подготовиться к нашим ударам, не обеспечив безопасность нефтянки российской, мы не били ни по одной нефтебазе, ни по одному нефтеперерабатывающему заводу, они перекрыли нефтебазы и НПЗ перекрыли арамидными и кевларовыми сетками. Очень сложно пробиться через эти структуры, но тем не менее, скорее всего, сейчас модернизированные наши Ан-196 лютые, я так думаю, термитными зарядами, ну или чем-то связанным с большими температурами, которые прожигают эти сетки, а дальше наносят, конечно, поражение. То есть, естественно, уничтожая и военный объект в качестве ГСМ. То есть, вот такой механизм вскрытие российской российских российской безопасности над НПЗ, он возможен, его надо запускать. Дело в том, что тот же термит, он же прожигает помимо того, что сеть прожигает, он еще и поджигает бочки. Это, если касаемо нефтебаз, ну однозначно бить надо по нефтепереработке, то есть по нефтеперерабатывающим заводам, а там такой же механизм, они также обтянули сетями все практически реперные точки на НПЗ. Пане Романе, також стало відомо, що вчора Держдеп і Пентагон вирішили продати пакет озброєння для України на суму 332 мільйони доларів. Україні передадуть системи протиповітряної оборони «Хоук», а також машини Бредлі. Наскільки ці «Хоук» є якісними у роботі проти повітряних цілей терористів, які вони запускають? Ну, во-первых, началась прямая передача, это уже хорошо. То есть уже Госдеп продавливает все-таки, помимо Трампа, помимо администрации, продавливает некоторые вето на поставки нам военной продукции, то особенно того критического, можно сказать, импорта, если в этом случае, если мы это закупаем, который нам нужен для обеспечения безопасности наших тылов. Система ХУК Отличнейший, отличный зенитно-ракетный комплекс, тем более третьего поколения, который сейчас нам передают, дает возможность до дальности 40 километров уверенно с коэффициентом где-то 0,7-0,8 перехватывать практически все аэроцели. И по высотам там больше 15 километров идет перехват, практически хорошие объектовые, в том числе и армейское ПВО, если было достаточно достаточном количестве этих холковых, бы вообще можно было вдоль линии фронта разворачивать за, да, за пределами боевых радиусов основных средств поражения россиян. То есть где-то километров 50. Это как раз вот холки могли бы войти в бригады ПВО уровня корпусов, которые сейчас разворачиваются. 50 на 50 километров корпус держит, допустим, территорию, вот где-то на 50 километров в тылу корпуса, но это 50-километровая прифронтовая зона, где можно было развернуть холки, в принципе, создать такую серьезную стену, Безопасности, об которую бы разбивались любое количество практически российских аэроцелей. То есть возможность такая есть. Этих «Холков» произведено им уже полсотни лет, произведено там тысячи. То есть по миру их можно собирать, они практически сейчас везде вытеснены системами «Патриот». «Патриот» пришел на замену «Холка». Так вот, они практически все сейчас уже сняты с боевого дежурства, в складском состоянии находятся, готовы практически через определенное доукомплектование к поставке. Поэтому нам надо сейчас обратить внимание на эту систему. Она действительно многочисленная, отличная система, на каждой пусковой установке по три ракеты, и объектовая, и фронтальная. Большое спасибо Госдепу. Это тот, то, о чем мы с вами последние полгода говорим. Это фондовая Америка, яка допомагає Україні боротися проти Росіян, по крайній мірі оборонительным вооружением. Про лінію бойового зіткнення от до речі, видання Forbes і інші видання пишуть наступне: що в Росії виникають проблеми в просуванні на лінії бойового зіткнення через ріки. Ну, вони не кажуть про літні наступальні дії, а загалом війна Росії в Україні. Що такі ріка, як Оскіл свого часу Дніпро, можливо, десь Сіверський Донець, вони. Дуже дуже заважають, надають змоги росіянам виконувати поставлені перед ними, перед ними задачі. Наскільки справді водні перешкоди є поміхою для окупантів, ну нам, помимо географії, тобто определенного количества рік у нас достаточно количество нам допомагають і фізика. Ми як с вами говорили закон Бера, сила Коріоліса, підмиває западні берега практично наші. и они становятся высокими, то есть э, восточные берега низкие, их река за несколько миллионов лет практически стачивает, э, и останавливается где-то возле скальных оснований, высоких. У нас практически все западные берега, они выше восточных, даже иногда на несколько десятков метров. Ну, это в Киеве хорошо видно, в Днепре, там в Запорожье и так далее. То если и по Днепру, а любая, любое превышение берега, оно не дает возможности использовать водную преграду как легкую прогулку. Естественно, любой, любая сама водная преграда. И еще высокий западный берег становится практически непреодолимой преградой перед наступающей этой восточной Ордой. То есть для, за нас не только география, повторюсь, еще и физика э, так сложилась. Поэтому используя, конечно, это преимущество наше, мы его, э, мы на эти, на этих э, берегах, на этих преградах останавливаем противника и используем эти моменты. Причем не только мы, его, вот, допустим, посмотреть на наших соседей. Сейчас поляки вдоль Вислы, вдоль западного берега создают систему обороны против России, понимая, что там определенный тыл, но тем не менее, это система перехвата, которая не даст возможности, даже если у россиянам шарахнет голову, двинуться там по северо-востоку. В, допустим в районе Калининградской области там на Польшу не даст возможность пробиться в центр Польши, то есть это все это используют практически все армии, ну и мы естественно не исключение. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕП. У темні часи добре видно світлих людей, тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви. Наші найдорожчі, дякуємо вам за це, пане Романе. Вчора перед тими переговорами важливу заяву, Я так вважаю, тому її озвучую сказав представник США при НАТО Вітекер. Він вперше назвав Росію проксі Китаю, і що руками Росії Китай вбиває людей ну українців на в окупаційній війні в Росії ну звичайно він не так казав, бо це ж американці. Але сам факт того, що Китай е, вперше назвав Росію. Е, США назвали Росію проксі Китаю і те, що Китай не просто допомагає Росії, а саме вбиває у війні українців. Наскільки це важлива заява? Ну нам і нашим слушателям, які нас слушають четвертий рік, нічого нового не сказав, ні такі, тому що ми об этом говоримо вже четвертий рік, Путін, Росія Росія це бешеная собака Китаю, яку він направив натравил на Європу? Понятно, на пути этого, этого движения стала Украина, и, естественно, Путин пытается покусать Украину в этом смысле. Китайцы сначала использовали Россию в качестве действительно прокси, а сейчас непосредственно участвуют в убийстве украинцев, поставляя узлы, агрегаты, целые аппараты, то есть поставляя, как и Северная Корея, кстати, это одна, одна пара сапог. То есть они непосредственно участвуют в убийстве украинцев. И потому в будущих репарационных требованиях четко надо, для нас это уже надо понимать. Не только Россия, еще и Китай и Северная Корея 40 триллионов долларов будут выплачивать украинцев по миллиону долларов каждому украинцу. Это надо забить везде во всех наших репарационных требованиях за... Моральный ущерб. Каждый украинец в мире, потому что эта это, это война еще и геноцидная в чистом виде. То есть каждый украинец в мире, где бы он ни находился, если это украинец, э, имеет право затребовать от России, Северной Кореи и Китая за эту геноцидную войну э, с восполнением морального ущерба. Как минимум по миллиону долларов. Поверьте, любой суд. При такому давлении, при таких таких смертях однозначно подтвердить такое требование в моральному ущербе. То есть китайці пусть готовятся 40 триллионов доларів. Делите одразу між Северной Кореей, Китаєм і Росією. Пане Романе, на Забайкалі зараз тривають шалені пожежі, все там горить. Ось це найлайтовіші кадри. І що цікаво, губернатор Забайкалля каже, що підпали, зробили. украинцы. Ну, э, тоже ничего нового. Э, в течение нескольких лет мы говорим о том, что зеленый клин за Байкалье, за Китайщина, Дальневосточная Украинская Народная Республика. Больше ста лет назад десятки, сотни тысяч украинцев с Черниговщины и Полтавщины были туда переброшены для поднятия этой дальневосточной цели. Естественно, Бороденки Клименки, Коваленки и Дмитренки, они же там остались, они больше сотни лет там живут, пустили корни. И это наша украинская земля. Зеленый Клин, Забайкалье – это наша украинская земля. Естественно, что такое Россия? Это прокладка между двумя Украинами, между Украинской Республикой и между между Дальневосточной Украинской Народной Республикой. Вот эту прокладку надо раздавить механизм уничтожения этой прокладки, развала Российской империи, это уничтожение ее экономики. И, естественно, механизмы, допустим, уничтожения, это надо сжечь то, что само горит. Но если оно хочет и просится загореться, ну что бы его в конце концов ждать? Понятно, что это надо поджечь, особенно там, где идут на данный момент трубопроводы, газопроводы, трубопроводы, нефтепроводы имеется в виду, нефтеперерабатывающие заводы, горел нефтеперерабатывающий завод в Комсомольской на Амуре. горели уже сколько там в Забайк... Забайкалье складов военных, причем вот от одной спички поджигают сухостой и пошла волна огня на склад с боеприпасами, а дальше он детонирует. И вот в таком режиме, конечно, наши, я их называю, неравнодушные. Разного уровня, разной национальности, но неравнодушные к нашему горю люди помогают нам развалить Российскую империю. Потому что без развала из Российской империи войну мы не остановим и не выиграем ее ни в коем случае. Пан Романе, от з'явилася інформація, що на Російській Федерації розбився пасажирський літак Ан-24, на борту якого перебували росіяни. Перебувало 49 осіб, зокрема п'ятеро дітей. А хотів би запитатися взагалі з часу. Пономаштабна формування, і до речі, це теж пише видання Форбсе в Росіян. Є проблеми з оновленням авіації, тому що там санкції такі впливають на деталі і на комплектуючі до авіації. А загалом кажуть також Forbes, пане Романе, що. Наступні війни, які би хотів би розпочати Кремль і Росія, будуть важкими їм на підйом. Чому тому що зараз швидко дуже крокує техно тех... технологічна складова війни? А через санкції Росія не може повністю оновлювати і мати все найновіше в 21 столітті. Ну перше старі всього, це все таки карма Росіяні вбили сотні тисяч українців, причому із них сотні тисяч громадянських. А самолет Ан-124, вернее, Ан-24 это Антонов, то есть это украинский самолет. И вот такая карма, то есть здесь уже никуда не денешься, эффект бумеранга. И россиянам лучше ни, ни на чем на украинском не летать, не ездить и близко не подходить, оно будет убивать. Причем небесная канцелярия за этим четко следит, а наши... Верующие ну, хорошо молятся, я так понимаю, и правильно, то есть в правильном, в правильном отношении. Это раз. Второе, у россиян действительно большая проблема на данный момент с авиационной компонентой. Никак они не могут, но ну, они, они, в принципе, технически не могут полностью обеспечить авиационную составляющую, то есть свою, без иностранных деталей, то есть без иностранных элементной базы это нереально практически, потому что технологии, они, в принципе, некоторые даже и не были развиты на данный момент, поэтому авиации им лучше ходить, им лучше обратно к ослам возвращаться, к осликам, ослам, к определенной гужевой тяге, вот это, вот это российское, это там лапти, телега, лошадь, вот это российская, это капуста квашеная и те, те же щи. То есть вот, вот россиянин в чистом виде. Все остальное это не его. И в принципе туда мы их, наверное, и вернем. То есть в этот век, от которого, из которого они вылезли. Пане Романе, Сирський Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних Сил України, дав інтерв'ю Washington Post, де дуже велике інтерв'ю. Ключове про що він сказав, що Україні дуже необхідні середньої і малої дальності ракети для ППО. А також сказав, що дуже очікують на Атакамс і Таурус ракети від Сполучених Штатів Америки. І відповідно Німеччини і, звичайно, згадав пан Романе Курську область. Він сказав, що на той момент на серпень минулого року дуже бойовий дух був низьким наших бійців, тому що на всіх ділянках фронту Росіяни наступали, і курська операція підняла бойовий дух. Ми тоді з вами, до речі, говорили в серпні минулого року. І що цікаво, він каже, що за весь час цього курського плавдарму третина кабів падала саме на їхню російську область, а не в Україну. Но, чтобы не ходить с протянутой рукой и не просить у американцев средств поражения той же москвы 500 километровых о чем говорит циских их надо производить самим это власть седьмой год сидит седьмой год они не могут произвести баллистическую ракету на 500 километров дальности тот же Иран, 2000-километровые ракеты под страшнейшими санкциями наклепал несколько тысяч этих ракет и практически закрыл израильскую тему, нанеся удары. Там только 500 ракет использовали, и Израиль потух, выключили как свет в бане эту израильскую экспансию, по крайней мере, в сторону Ирана. Так вот это ж, это ж надо делать то же самое и у нас. Так седьмой год они сидят. Но они не могут ее сделать. Ну, кто тут? Да не дадут американцам нам ничего, чтобы било по Москве. Ну что тут непонятно? Пока, по крайней мере, Трамп а, у власти. Не дадут. Та же самая картина и с Таурусами. Потому что а, те же немцы побоятся, допустим, чтобы мы их использовали по Москве. Нам надо свое это делать. Это было что? Что, что здесь непонятного? То есть вот то, что я говорю, что здесь непонятного? И можно было прикрыться. Не надо было бы нам ракеты, допустим, и Патриоты те же в достаточном количестве. Если бы у нас была баллистика, которая могла бы после каждого удара по Украине баллистического нанести удар по Кремлю и по рублевским баням, поверьте, 3 секунды у россиян бы перехотелось бить по Украине. Так этого никто не делает. В стране, которая производила межконтинентальную баллистическую ракету СС-18 Сатана с дальностями в 11 тысяч километров, можно было до Пекина и до Киньяна достать. Этой ракетой. Они 500 километров до Москвы ничего сделать не могут. А вопрос по Курской операции мы тоже миллиарды раз с вами проговаривали, Курская операция правильно была разработана как рейдовая операция для создания зоны безопасности на российской территории для захода в Курскую, на курское направление, для отвлечения большого количества сил средств противника от восточного направления, когда проводились на операции наступательные в прошлом году. И тут Сырский четко, правильно говорит, он прав. В этом смысле правильно и правильно, что проводили. Вопрос окончания этой операции. Пане Романе, також якщо говорити про набу і САП, е, от вчора були е, заяви і G7, і європейців, і Фрідріха Мерца, що вони пильно за цим стежать. Підтримувати далі будуть. Але Урсула Фонрен каже: е, хоче роз'яснення від уряду, що відбувається. Видання політико, от до речі, пише що. Масштаби відступу від демократії стали очевиднішими після того, як Зеленський розгромив два ключові антикорупційні відомства. І також кажуть, вони пишуть, що там буде, нібито пропонується якийсь новий законопроект. І вчора до речі, Зеленський казав, якийсь буде новий законопроект внесений. Але загалом ми вчора з вами говорили про САП і набу про ці структури. І до речі, найцікавіше, що починають маніпулювати цим показувати протести в Україні російські засоби масової інформації. І, до речі, певні сенаторки в США і кажуть, що ці протести для того, аби підписати якісь угоди з Росією. Наскільки це ем, йде, ну, не катастрофічно, а дуже недобра в цей час. От е, інфополе е, для всього світу, те, що відбувається в Україні, стриме на набу і САП? Ну, здесь надо, ми вже це розказували неоднократно. Здесь треба роз, розложити на дві полочки, та не одна полка, та дві полки. Во-первых, офис не разгромил САП и НАБУ. Он их переподчинил под себя практически под генпрокуратуру. То есть это совсем другое. Если бы он разгромил НАБУ и САП, это можно было бы еще списать на борьбу с лишними структурами, которые сейчас как репьяхов на теле Украины на народилось. Но у нас этих антикоррупционных механизмов с десяток. Причем самое интересное, чем больше этих антикоррупционных механизмов, тем больше у нас коррупция. То есть у них задача, исходя из их действий, скорее всего, не бороться с коррупцией, а ее возглавить. Поэтому оптимальный вариант оставить одну, один механизм борьбы с коррупцией, но только усилить ответственность за эту борьбу. То есть можно оставить отдел, как коррупционный отдел в составе службы безопасности Украины, и поверьте, в три секунды коррупция закончится. А если вы их наплодили 10 штук, этих антикоррупционных бюро, САПов и все остальное, оно же КПД от увеличения количество контролирующих органов абсолютно не увеличивается. То есть, наоборот, проблема большая, почему? Потому что они жрут же из бюджета. Ну, миллиарды гривен они сжирают на борьбу с коррупцией, а это еще уже говорил, это все равно, что крошки выделять на борьбу с тараканами, или деньги на борьбу, на борьбу вот как раз деньги на борьбу с коррупцией выделяются, называется. Так это и есть в чистом виде коррупция. Потому если бы наша власть начала избавляться, реально избавляться от лишних, параллельных структур, а тем более не просто там дублирование, там троирование, четверирование, десятирирование, наверное, уже этих всех антикоррупционных, тогда бы не было бы вопросов. Тогда было понятно, что это идет сокращение расходов бюджета, но с увеличением ответственности за коррупцию, допустим, в одном органе. И с него же надо спрашивать. Вот если есть службы безопасности, допустим, отдел антикоррупционный, так и надо спрашивать руководителя службы безопасности, если коррупция будет увеличиваться, не уменьшаться. Ну, снимать, менять и так далее, и тому подобное. То есть вот такой механизм должен быть запущен. Пан Роман, дякую за это задание. Нагадаю глядачам, сегодня 24 липня, четвер. Обовязково поставьте лайк, подпишитесь, прокоментуйте и делитесь нашей работой, чтобы вы каждый день знали, Достеменно що де як відбувається в першу чергу в окупаційній війні Росії проти Київ, і ну от бачимо навколо е, процеси, які безпосередньо впливають на те, що відбувається на полі бою. Мене звати Юр Гаврищак Побачимо в ефірі 24 четвертого каналу.